Дитя мое, ты когда-нибудь слышал стук в ночи? Такой, что заставляет сердце сжаться, а взгляд метнуться к окну. Мы склонны думать, что это ветер или незваный гость, что тревожит наш покой. Но не бойся, родной мой, не всякий стук от ветра и не всякий гость пугающий. Иногда этот стук — это нечто куда более глубокое, нечто, что приходит не из внешнего мира, а из самой сути твоего бытия. Я, кто многие годы внимал безмолвию и шуму мира, учился распознавать невидимые нити, что связывают наши души с источником, и отличать случайный шорох от истинного зова. И поверь мне, дитя мое, когда ночь окутывает мир своей тишиной, и ты слышишь этот стук, это не всегда случайность. Это не ветер играет с ветвями, и не случайный камешек упал с крыши. Порой это сам Господь тихонько касается твоего сердца. Это призыв, родной мой. Призыв, который приходит не для того, чтобы напугать, а чтобы пробудить, чтобы наполнить твою душу миром и верой. Это не зов страха, нет. Это призыв любви. Нежный, но настойчивый, словно ангел, что тихонько стучит в дверь твоей души, желая принести покой и свет. Он не приходит, чтобы нарушить твой сон, но чтобы разбудить твою веру. Напомнить, что ты не одинок, что его любовь всегда рядом, всегда оберегает тебя, даже в самой глубокой тишине ночи, когда кажется, что весь мир уснул. Почувствуй это, не как угрозу, но как нежное божественное касание руки Отца. Он желает, чтобы ты отпустил свои тревоги, чтобы твое сердце наполнилось его безмятежным покоем. Этот стук — это приглашение. Приглашение к очищению, к глубокому пониманию того, что все совершается по его великой любви и по его мудрому замыслу. Ощути эту защищенность, дитя мое. Открой свое сердце этому тихому зову. Он несет не тревогу, но глубокий, истинный мир. И пусть этот мир пребудет с тобой. Дитя мое, мы говорили о стуке, что порой слышен в тишине ночи, и о том, что это не просто ветер, не из оконного стекла он доносится, и не из ветвей, бьющихся о стены. Но знаешь ли ты, родной мой, что этот стук, он не всегда приходит извне. Иногда он звучит гораздо ближе, он рождается в самой глубине твоего существа. Это голос, тихий, едва уловимый в суете мира, но настойчивый. Голос твоей собственной души, что пробуждается к божественному присутствию. Не бойся этого стука, дитя. Он не несет угрозы, но лишь призывает тебя прислушаться к себе, к тому, что лежит за порогом повседневных забот и тревог. Представь, что внутри тебя, под покровом всех мыслей и чувств, бьется чистый родник, родник прозрачной, живой воды. И этот стук — это его нежное биение, его зов к чистоте, к ясности, к истоку всего, что есть в тебе доброго и светлого. Слышишь? Это как дыхание ветра в твоем сердце, нежное и легкое, словно крыло ангела, едва касающееся твоей души. Оно не гонит тебя, но зовет к свету, к тому неизбывному свету, что всегда был внутри тебя, ожидая, когда ты откроешь для него свое сердце, когда позволишь ему осветить каждый уголок твоего бытия. Этот внутренний стук, родной мой, это зеркало твоего состояния. Он отражает все, что накопилось в душе. Тревоги, суету, старые обиды, страхи, что порой затмевают истинный путь и мешают видеть Божью любовь во всем. Но он же и указывает на возможность очищения. Не как наказание, нет, дитя мое, но как нежное прикосновение любви Господней, что желает освободить тебя от всего ненужного, от всего, что мешает тебе дышать полной грудью, чувствовать истинный покой и жить в согласии с божественным замыслом. Подумай, когда ты слышишь этот внутренний зов, что он тебе говорит? Может быть, это напоминание о забытой молитве, о слове любви, что ты не произнес, о прощении, что не нашел сил даровать. Это не укор, не приговор, родной мой, это лишь мягкое указание, путеводная нить. Твоя душа жаждет вернуться домой, к своему истинному дому, где царит вера и где каждое твое дыхание наполнено божественной благодатью. Этот стук — это тихий зов к истокам, к тому состоянию, когда ты был чист и светел, как младенец, только что пришедший в мир, не отягощенный мирскими заботами. Он учит нас интроспекции, умению заглядывать внутрь себя, чтобы найти там ответы, что не лежат на поверхности. Не ищи их во внешнем шуме, в бесконечном потоке новостей и мнений, дитя мое.
Истинные ответы всегда таятся в тишине сердца. Именно там Господь говорит с нами. Именно там мы чувствуем Его безграничную любовь и Его всепрощение, которое объемлет все твои слабости и ошибки. Этот стук — это не просто звук. Это знак того, что ты не одинок, что Божье присутствие всегда рядом, внутри тебя, неизменно. Оно не где-то далеко в небесах, оно здесь, в каждом твоем вдохе, в каждом ударе твоего сердца. Это призыв не бежать от себя, не скрывать свои раны, а обнять себя со всеми своими несовершенствами, зная, что Господь видит твою душу и желает для тебя лишь добра, лишь истинного света и покоя. Пусть этот стук станет для тебя не поводом для тревоги, что сжимает сердце, но источником глубокого и утешающего покоя. Пусть он будет компасом, что указывает путь к внутреннему свету, к очищению, что дарует истинную свободу духа. Позволь своей душе откликнуться на этот зов, на это дыхание ветра, что стремится наполнить тебя верой, надеждой и безграничной любовью. Помни, дитя мое, что всякое очищение происходит по великой любви. Это не кара, не испытание на прочность, но милость, возможность стать ближе к Создателю, познать истинное блаженство бытия в Его объятиях. И когда ты отвечаешь на этот внутренний зов, твое сердце наполняется миром, и ты начинаешь видеть мир совсем иным, полным света, божественной гармонии и глубокого смысла. Так слушай же, родной мой, слушай этот стук в своем сердце. Он говорит тебе о вечности, о безграничной любви, о том, что ты бесценен в глазах Господа, что ты Его любимое дитя. И пусть каждый Его отзвук приносит тебе утешение и глубокий, нерушимый покой. Пусть Божья милость всегда пребывает с тобой, наполняя твою душу светом и верой. Аминь. И когда этот стук доносится до твоего слуха, дитя мое, не спеши прятаться в страхе или отмахиваться от него, как от простого шума. Он несет в себе гораздо больше. Это не ветер играет с ветками за окном, и не случайный гость тревожит твой покой. Нет, родной мой. Это стук в самые глубины твоей души. Нежный, но настойчивый призыв, обращенный к твоему сердцу. Призыв этот, дитя мое, не к наказанию, не к осуждению. У Господа нет желания пугать нас или карать. Его любовь безгранична и объемлет все сущее. Этот стук — это приглашение. Приглашение к величайшему и милостивому акту любви, даруемому тебе, чтобы освободить твою драгоценную душу. Мы живем в мире, где суета и тревоги, словно пыль, оседают на наших сердцах. Каждый день приносит с собой новые заботы, новые волнения, и незаметно, по крупицам, накапливается в нас то, что заслоняет истинный свет. Накопившаяся тьма, дитя мое, это не зло, но лишь покрывало, что мешает нам видеть ясно и чувствовать полноту Божьего присутствия. Это слои старых обид, невыплаканных слез, невысказанных тревог, что прижимают наши сердца, не давая им свободно дышать. И вот, когда приходит этот стук, Господь по своей безмерной любви предлагает тебе очищение. Не бойся этого слова, родной мой. Очищение — это не потеря, а обретение. Это не лишение, а освобождение. Представь свое сердце как драгоценный светильник. Со временем на его стеклах оседает копоть, пыль, что тускнит его пламя. И чтобы свет сиял вновь ярко, чтобы он проливался вокруг, нужно бережно очистить его. Так и с нашим сердцем. Этот призыв — это словно рука ангела, что нежно, но уверенно хочет убрать все, что мешает твоему внутреннему свету пробиться наружу. Это словно огонь, дитя мое, но не огонь, что жжет до боли, а огонь преображающий, очищающий. Пусть в твоем сердце возгорится этот огонь. Он не разрушит тебя, нет. Он сожжет лишь то ненужное, что накопилось. Страхи, сомнения, привязанности к земному, что отягощают душу. Он растворит горечь прошлых лет, уберет шелуху суеты, что заглушает голос твоей истинной сути. Не бойся этого огня, родной мой. Он — пламя божественной любви, которое призвано не уничтожить, а возродить. Оно растопит лед тревог, осушит слезы печали и выжжет все, что мешает твоему сердцу быть чистым, легким и наполненным. Позволь ему совершить свою благую работу. Позволь ему унести с собой все, что тяготит, что затемняет твой внутренний мир. Это очищение
Не кара, но благословение. Это не испытание, а дар. Дар возможности вновь почувствовать себя свободным, легким, наполненным верой и покоем. Когда ненужное сгорит, когда сердце очистится, тогда и свет Господень сможет сиять в тебе еще ярче, освещая путь не только тебе, но и тем, кто рядом. И тогда ты поймешь, что этот стук был не угрозой, а зовом к истинной жизни, к глубокому покою, который доступен каждому, кто открывает свое сердце для божественной любви. Это путь к обретению гармонии, к возвращению к своей первозданной чистоте. Пусть мир Господень наполнит твое сердце, дитя мое. Пусть вера твоя будет крепка, а путь твой светел. Аминь. Итак, дитя мое, ты слышишь этот стук. Он звучит в самой глубине твоей души, зовет тебя. И, может быть, в первые мгновения это вызывает легкую тревогу, естественное человеческое смятение перед неведомым. Но я прошу тебя, не бойся. Не бойся этого призыва, родной мой. Он не несет зла, он не предвестник беды. Напротив, это шепот самой любви, тихонько стучащий в твою дверь. Как же ответить на этот зов, спросишь ты? Не нужно суеты, не нужно спешки. Первое, что я хочу тебе сказать, дай своему сердцу тишину. Именно в тишине мы начинаем слышать по-настоящему. Закрой глаза, дитя мое. Оставь на время все мысли о внешнем мире, о его шуме и тревогах. Пусть утихнет волнение внутри тебя. Дыши ровно, спокойно. Представь, как каждый вдох наполняет тебя покоем, а каждый выдох уносит прочь суету. В этой благодатной тишине, родной мой, зажги свечу своей души. Представь, что твое сердце — это комната, и порою она бывает темна от повседневных забот, от забытых обид, от страхов, что клубятся в углах. Но у тебя всегда есть эта свеча. Она твоя вера, твой внутренний свет. Зажги ее. Не ярким, ослепляющим пламенем, но мягким, теплым огоньком. Позволь этому свету медленно разогнать тени, осветить каждый уголок. Когда свет веры озарит твою сердечную комнату, ты увидишь дверь. Ту самую дверь, в которую стучит Господь. Она всегда была там, но порой мы просто не замечаем ее в темноте. Зажечь свечу — это значит обрести ясность, это значит увидеть путь к этой двери. Это не активные шаги вовне, дитя мое, это движение внутри, это состояние готовности. Когда ты зажжешь свою свечу и увидишь дверь, тогда вознеси тихую молитву, простую, искреннюю. Не нужно искать особых слов. Скажи Господу все, что на сердце. Скажи: «Я здесь, я слышу, я открываюсь тебе, любовь моя». Это и есть твое смиренное принятие. Это и есть доверие. Не пытайся понять все сразу, не пытайся контролировать. Просто откройся. Этот стук — это приглашение. Приглашение к очищению, к более глубокому пониманию себя и божественного замысла. Не бойся, что ты не справишься, родной мой. Господь не призывает к тому, что нам не по силам. Он всегда рядом. Его ангел-хранитель не отступает от тебя ни на шаг. Он помогает зажечь эту свечу. Он помогает найти эту дверь. Твоя вера — это его любовь, отраженная в тебе. Помни, дитя мое, ты не один. Никогда не один. Этот призыв — это не бремя, это дар. Дар возможности стать ближе к свету. Прими его с миром в сердце. И пусть каждый твой вздох наполняется покоем, а каждый шаг освещает вера. Да пребудет с тобой благословение Господа, дитя мое, и пусть мир его наполнит твою душу отныне и вовеки. Аминь. Дитя мое, когда сердце твое отзывается на этот стук, когда душа, уставшая от суеты, распахивает двери навстречу неведомому, тогда и происходит чудо. Не бойся, родной мой, ибо страх — лишь тень, что прячет свет. В этот миг к твоему порогу неспешно подходит посланник. Он невидим глазу, но ощутим душой. Это твой ангел-хранитель, дитя мое, всегда рядом, ждет твоего разрешения войти. Он приходит с тишиной, неся драгоценный дар. Словно мягкий ветерок, он приносит божественный свет. Он не слепит, родной мой, он ласкает, входит в каждую клеточку, наполняя сердце истинной любовью. Чувствуешь, как уходят тревоги, растворяется усталость? Это не просто облегчение. Это нежное очищение, смывающее пыль забот, оставляющее чистоту и ясность. И вот, дитя мое, в глубине души рождается покой.
глубокий, безмятежный, словно гладь озера в рассветный час. Этот покой — дар Господа, Его ответ на твой зов. Он обнимает, даруя уверенность. Ты не одинок, каждая слеза, каждая молитва услышаны. Ты начинаешь чувствовать, этот покой не конец, а начало пути. Пути домой, к Отцу, к тому, кто создал тебя по безмерной любви. И вера твоя крепнет, родной мой. Ты видишь свет там, где была тьма, ощущаешь любовь там, где царила пустота. Чувствуешь Его присутствие, незримую руку, ведущую тебя. Не бойся больше ничего, дитя мое. Господь с тобой. Твой ангел-хранитель оберегает твой сон и покой. Пусть сердце твое всегда будет наполнено божественным светом и неизреченной любовью. Пусть вера твоя будет крепка, а путь светел. Да пребудет с тобой мир, родной мой, во веки веков. Аминь.